Сегодня я расскажу вам одну добрую историю про храбрую уточку. Больше месяца тому назад у нас произошло событие, которое заставило меня сильно испугаться. Пропала одна рыжая утка, она не вернулась вечером в домик со всеми остальными. Рыжие уточки пугливые и всегда держатся одной стайкой, поэтому я решила, что она попала в беду. Я обошла весь сад, который у нас огорожен со всех сторон вечером, и еще раз обошла его утром, заглянув под каждый куст и в каждый уголок. Не было ни утки, ни следов преступления. И я решила, что ее унесла лиса, которая сумела перепрыгнуть деревянный забор. Очень жаль было уточку и очень страшно за всех остальных, так как остановить лису не представлялось возможным. А то, что после удачной охоты она вернется снова, не было никаких сомнений. Прошло 2 дня, и я уже вовсю разрабатывала эскиз чучела, который мы с вами должны были сделать, чтобы испугать лису. Как вдруг утром, выйдя во двор со стороны сада, я услышала громкое кряканье. Это не могли быть мои утки, так как они сидели в домике. Я поспешила в сад и увидела, как к утиному домику бежит слегка потрепанная, но без сомнения очень счастливая моя блудная утка. Было такое ощущение, что она выскочила из другого измерения. Мы все были рады ее возвращению, но вечером она снова пропала. И только когда мы косили траву, было обнаружено то самое другое измерение. Она, бедняжка, чуть не лишилась головы, потому что, несмотря на громкий шум газонокосилки, она даже не сделала попытку покинуть свое гнездо. К счастью, ее успели заметить практически в самый последний момент. Я не планировала разводить утят в этом году, но кто я такая, чтобы указывать утке, как ей жить ее жизнь? Чтобы уточку лишний раз не беспокоить, для Чапкиных прогулок сад был закрыт. Но все же страх перед грозой оказался настолько сильным, что, почувствовав ее приближение, уточка, несмотря на все мои попытки наспех соорудить хоть какое-то укрытие для гнезда, оставила его и убежала на ночь в домик со всеми остальными утками. Рано утром она вернулась, и уже больше его не бросала даже во время ливней и ураганных ветров. Я уже не ожидала, что кто-то вылупится, ночь не могла не оставить после себя печальных последствий. Но уточка отважно охраняла свою надежду, и я предоставила возможность ей самой решать, когда оставить гнездо. А через 28 дней после начала этой истории у нас появилось 3 малыша.
Я пыталась дать шанс еще 2 яйцам, но мои старания были излишни. Если бы Милане пришлось бы писать сочинение на тему героя нашего времени, она написала бы его про нашу маленькую храбрую уточку. Наше маленькое семейство вполне счастливо, а мы с вами отправляемся на рыбалку. Но сперва позаботимся о том, чтобы было чем подкрепиться, и рыба не утащила вас на дно озера. Колбаски я запекаю в специальном рукаве для запекания. Так они получаются более сочными, а подливка не растекается по всему противню, и ее можно использовать в качестве соуса для гарнира. В духовку на минут 40. Ну а так как весь мир сейчас пытается бороться с большим количеством пластика, пакет после использования я беспощадно сжигаю в своей печке вместе со всем остальным мусором. Первая попалась. Она, конечно, слишком маленькая, чтобы ее съесть, но вполне сгодится, чтобы загадать желание. На рыбалку, разумеется, я приехала не одна. Милана любит ловить на булку. Она не против, если рыбка быстро стаскивает наживку с крючка, не давая ей скучать на рыбалке. Она очень сосредоточена, она очень сосредоточена. Она очень сосредоточена, она очень сосредоточена. И это приносит результат.
Сашка у нас самый ответственный рыбак. У него много разных штучек и приспособлений, кормушек и прикормок. Он к этому делу подходит профессионально. Ну а без этого рыбака не было бы и нашей с вами рыбалки, потому что пешком я сюда точно бы не пошла. Озеро плавно перетекало в лес, и я, конечно же, не смогла себе отказать в небольшой прогулке. К слову, грибную охоту я люблю гораздо больше, чем рыбную ловлю. Много рыбы не поймали. Рядом отдыхали в палатках туристы, и, наверное, они все и распугали. Всю пойманную рыбку мы отправили обратно в озеро. Желаний много не бывает. А этого маленького птенца я нашла в утиной ванночке для купания, когда мы после рыбалки приехали домой. Чтобы он не достался на ужин коту, пока перышки сохнут, я отнесла его в теплицу. В теплице я обнаружила, что один из моих утят застрял в банке с водой. К счастью, я вовремя успела, чтобы его спасти. Я думаю, это замечательный пример того, что, спасая других, мы спасаем себя. А это замечательный пример того, что даже небольшая приятная прогулка может оказаться еще и очень вкусной. С первым вас днем осени и до новых встреч!